Костер и Саламандра. Книга первая. Макс Долин. Новое время приносит не только технический прогресс, но и новые угрозы. От по-прежнему совсем рядом он стал даже ближе, а наследство могущественных древних владык по воле насмешливого случая досталось двум юным девушкам. Смогут ли девушки устоять в неравной битве, призрак который пугает и суровых мужчин? Но выстоять мало, нужно победить. Эта история – прямое продолжение романа «Убить некроманта». Заходите на сайт audiofy.ru, кидайте любой текст в форму и через несколько минут получайте аудиокнигу этим голосом или любым другим с помощью искусственного интеллекта.